выборы не демократичны, эти выборы не прозорі. и до окончания процесса, конечно, никаких признаний, даже быть не может. Перед нами стоит жертва режима. Нам предоставили нам жизнь, дали нашим диким жизнь. Прекрасная Сюда агрессия, мы... понимаете? Прекрасная агрессия, Понимаете? Продовжуємо мітинг. Багатьох українців личко стане найбільшим розчаруванням цієї виборчої кампанії. У трускавці в районі стебницького кільця розгорнуться справжнє наметове містечко. Ну покажи ще дулі. Мы уничтожили стабильную экономику в нашей стране. Сегодня мы волнуемся. Виктор Петрович, ну какая надуманная пиар-компания. Говорите на всю Украину. Это наш язык. Это, это, это наш язык. Пять процентов я первых А то, что вы хотите туда показать, то нам по барабану! Все! Вы слышите? Это провокация. Вы слышите? Вы Вызывайте милицию. Они боятся, они поджимают хвост, вот так вот лапки и, и как на поводочке. Это протокол, и протокол!

там будет уже брехня. Это настолько привычка задавать не да. вопрос, Понимаете? Без вертикали власти это делать практически невозможно. И таким образом мы говорим о том, что... В Украине появилась просто одна политическая Кто его остановит? Я надеюсь, что Миссен вырастет в достойной державе.